речь когда идет о приватизации и мы, я не говорил об этом, но мы настаивали на том, чтобы 50 плюс 1 оставалось собственностью государства. Нельзя сегодня нашим приватизаторам в полном объеме все это давать. Контроль государства должен оставаться. И более того, речь идет о целостных имущественных комплексах. Это о чем идет речь? То есть, кроме шахт состав э, вот этих объединение или, или, государственное предприятие уходят и другие предприятия, которые обеспечивали именно работу как целостно. Это обогатительные фабрики, это повышенное транспортное управление, это энергопредприятия, это ремонтно-механические заводы. Они в комплексе работали, обеспечивали именно все-таки стабильную работу угольных шахты или работали на угольной шахте. Что произошло? В свое время обогатительные фабрики были вырваны из состава этих предприятий и приватизированы потихоньку. ПТУ тоже в большинстве своем отошли. Что такое транспортная цепочка? И что же сегодня осталось? Шахты, по сути дела, остались один на один именно с вот этими серьезными проблемами. А тарифы на обогащение, на транспорт резко возросли. Потом объекты социальной сферы. Я скажу так, ну, те, те предприятия, которые приватизированы, от них быстро избавились они. К сожалению, избавляются. То есть надо говорить о том, что вот эти объекты инфраструктуры должны оставаться в составе, и никто не должен их сбрасывать. Вот немцы, немцы, они сегодня занимают, забирают, потихоньку закрывают шахты, но у них опять же там целая программа закрытия шахт. Но при всем при этом шахты, которые никогда не были приватизированы, они изначально были построены как частные, они имеют свою составляющую большую социальную инфраструктуру. Они имеют санатории, пансионаты, имеют спортивные объекты и так далее. И которые именно находятся на балансе предприятий в составе, и которые именно на которых работники предприятий отдыхают, лечатся, занимаются спортом, то есть поддерживают свое здоровье, благодаря чему они работают, проложительное время работают на угольшах. А если говорить о угольных предприятиях Германии, то Наши шахты сегодня, глубина их шах. я был на шахте, которую 30 сентября закрыли, 10 лет мы сотрудничали с этим предприятием. Так вот, глубина, на которой отрабатывался, разрабатывался уголь, добывался 1500 метров. Но при наличии определенных э, вспомогательных устройств, я их назову, вспомогательных объектов, таких как охлаждающие установки, температура под забоем, там где добывается уголь, составляла плюс 26 градусов то есть нормальные санитарно-гигиенические условия для работы тех людей, которые там находились. Поэтому у нас громадная перспектива, и особенно даже в центральных районах Донбасса, и масса предприятий, которые могут сегодня успешно работать, добывать уголь, и имеющие прекрасные по качеству запасы угля, по мощности пластов, ну там есть, и по по серии и так далее. То есть сегодня не все исчерпаны возможности и методы тому, чтобы шахты в Украине работали, даже вот здесь, в центральном районе Донбасса. Ну, вот здесь вот называем центральная часть Донец, Макеевка и так далее, и так далее. А мы сегодня как бы с такой легкостью, так, эту закроем шахту, эту закроем, так и кстати, закрыли. Вот здесь даже, вот здесь можно посмотреть, сколько шахт было закрыто вот этом Донецком Макеевском районе. Ужас, который имеет прекрасное балансовое запас угля высочайшего качества, и который, сегодня который уголь, который должны покупать где-то там за рубежом. Я вот добавлю, вы говорили по...